Здравствуйте, уважаемые жюри конкурса «Мы вместе». Меня зовут Олеся Шевнюк, и я вам представляю проект «Код наследия Костерева» регионального добровольческого общества. Этот проект стал победителем президентского фонда культурных инициатив. В рамках этого проекта у нас проводится 3 больших блока. Один из самых больших и душевный блок, лично для меня душевных, это издание книги по воспоминаниям трудящихся и жителей города Костерева. Почему душевный? Потому что, во-первых, это был огромнейший просто труд нашей волонтерской команды, который собирал материал, систематизировал его. И эта книга наконец-то уже 30 июня будет презентована и пойдет в школы, в музей, в библиотеки города Костерева и Петрушинского района. Второе направление – это у нас квизы по истории города Костерева. Мы уже провели несколько квизов, в котором приняло участие около 100 человек. Это очень интересный формат подачи фактов об истории города, которые нравятся как взрослым, так и детям. Помимо этого мы давали очень много подсказок в своей социальной группе ВКонтакте, в Подслушано. И мы видели результаты этой работы, когда ребята рассказывали: а я сегодня все посты прочитал, все ваши подсказки, и эта команда победила. И на самом деле это радует, когда ребята именно в вот таком новом интересном формате все же познают историю своей малой родины. Причем история у Костерева, она очень-очень богатая. Также третье направление в рамках этого проекта – это квесты по точкам, самым интересным точкам, так скажем, города Костерева, которые пройдут у нас в сентябре месяце. Хотелось бы отметить, что данная книга, которая будет у нас уже совсем скоро на руках, сегодня у нас 19 июня, туда еще вошел вклад, вошли труды тех людей, которые трудились на комбинате имени Коминтерна в городе Костерева. Эти люди по частичкам, по крупичкам собирали весь материал. К сожалению, их работа так и не была воплощена в жизнь. Она была напечатана только на печатной машинке, и эту работу систематизировал, обобщал Михаил Иванович Песцов. Это великий человек нашего города, который проработал более 50 лет на комбинате, 36 лет был его директором. И хотелось бы сказать, если будет интересно, заходите в нашу группу и вбейте хэштег РДО Культура или Код наследия Костерева, и вы узнаете много интересного про наш город, и в том числе про наш комбинат, который был ведущим во время Советского Союза.